точно останется. Энцо, дружок, иди ко мне. Я никогда не видел столь прекрасного создания. Зои, это Энцо. Он тоже член семьи. Всегда будет тебя защищать. Крохотная Зои обладала огромной силой притяжения. Ее власть распространилась и на меня. Но, естественно, подобно тому, как Земля притягивает Луну. Я был неотъемлемой частью всех развлечений. Прыгал за теннисными мячами, приносил их обратно и танцевал, как хвостатый клоун, чтобы снова их поймать. Когда она говорила друзьям, что я ее старший брат, меня переполняла гордость.